И без слов. Кофе с утра пью. Ну не могу уже все заснуть. Люди странные. Они не хотят спать. И я не должна спать. Думаете, что я сижу, не устаю в интернете? У меня такая же работа, как вы на производстве работаете, или где вы, кем там. Думаете, я не устаю?